Политическая партия Разумна сила представлена именно людьми, которые не являются профессиональными политиками. Это выходцы с различных отраслей народного хозяйства Украины. Это бизнесмены, это финансисты, это медики, это промышленники, это аграрии, в том числе есть представители именно со сферы государственного управления, представители бывших областных администраций, депутатского корпуса, правоохранители, юристы. Поэтому наша основная задача с учетом кризиса, в котором сегодня фактически обрушено наше общество, это как политический, экономический, социальный кризис, мы пришли работать. Работать, зная ради чего, то есть ради интересов народа. Мы знаем путь и механизм, которым мы пойдем, и которым мы поведем общество, и пойдем вместе с обществом на пути к лучшему, на пути к светлому, на пути к процветающей Украине. И самое главное, мирной Украине. А что оно означает ваше название? Вот партия называется «Разумная сила». Я сразу вспоминаю про Виталия Кличка. Он вас не консультировал, когда название выбирали? нас никто не консультировал из политиков, поскольку мы заявили, что не будем с ними сотрудничать. «Разумная сила» лично... Вы же говорите, что у вас народные депутаты входят уже. Я говорю, что представлены и, и, в том числе депутатский корпус. О народных депутатах я не говорил, поэтому не нужно, может быть, как-то так манипулировать. местных советов Да, что касается «Разумной силы». Лично я в себя вношу в смысл, какой, какой смысл вношу я в эти слова. Сила каждого государства – это его народ. Все мы знаем, и это бесспорно. Разумно, для, лично для меня, и, я думаю, для всех это приемлемо – это быть вместе, жить в мире. Поэтому мы хотим путем единения Украины, нашей мирной Украины, предоставить право в нашей стране контролировать власть, приходить к власти исключительно народ, как записано в статье 5 Конституции Украины. А сейчас как происходит? А сейчас мы видим, наблюдаем те реалии, которые мы наблюдаем. В Верховной Раде драки. Министерство практически ни одно не работает. Никаких реформ, даже фейковых, которые заявляются, они никуда не доходят. Мы наблюдаем то, что мы наблюдаем. Мы живем сегодня при отсутствии социального пакета. Любого социального пакета в любой стране мы его не выдерживаем. Народ на грани нищеты. Ну, от, власне, у заявах та коли була відбувся перший з'їзд вашої політичної сили, було те, що пропонуєте ви людям розумну науково-обґрунтовану програму розвитку держави і суспільства. Що ви вкладаєте в ці слова, і власне ким вже була підготовлена ця програма? Эта программа была подготовлена специалистами в области экономики, финансов, социальной сферы, в том числе правоохранительной сферы. Подготовлена и выписана таким образом, что мы в любом случае будем защищать первое, это мы выстроим социальный пакет. Тот, который должен соблюдаться и сегодня соблюдается в Швеции, Австралии, Нидерландах. Франции, Германии. Этот социальный пакет должен взять на себя нагрузку соответственно бизнес. Основную нагрузку мы хотим сделать именно на олигарха, то есть на крупные финансово-промышленные группы, но при этом мелкому и среднему бизнесу мы проработали ряд механизмов, которые позволят ему развиваться, финансироваться, не посредством каких-то кредитов иностранных, а посредством инвестиций и внутренних, и внешних. И деталь я предлагаю вам, и всем гражданам. Вы имеете с в виду, что хотите разносить. брать деньги с крупного бизнеса, с олигархического на социальные проекты, правильно? Мы хотим э, в предусмотренном законом порядке путем налогообложения, как то есть это... увеличить налоги? Не увеличить налоги, а правильно распределить налоги. Освободить от налогообложения, серьезного налогообложения мелкий и средний бизнес, а пропорционально возложить эту нагрузку на крупный, да, то, что мы э... сегодня имеем, олигархат. Правильно я понимаю, что это означает, что у мелкого и среднего бизнеса налоги будут ниже, а у крупного налоги будут Конечно. выше? Конечно. Так как это принято в цивилизованных странах мира. А до какого процента собираетесь поднимать? Относительно процентовки у нас есть и специалисты, это записано в программе. Я думаю, у нас будут специальные брифинги, и в том числе с предпринимателей, которые мы уже подготовили. Через две недели будет первый анонс, мы предоставим и вам. Можете поприсутствовать и ознакомиться с конкретными шагами, с конкретными цифрами в нашей программе. Спасибо. Но я знаю, что вы особое внимание внешней политике уделяете. У вас есть инициатива о всеукраинского референдума относительно нейтрального статуса Украины. Я правильно понимаю? Вы правильно понимаете нашу позицию, что только народ Украины имеет право определять внешнеполитический статус государства Украины. Как любой народ в любом другом правовом государстве. Поэтому основ, один из основных программных принципов это проведение всеукраинского референдума. Это не просто инициатива. Это, это решение уже принято 1 октября на съезде всеукраинском, где присутствовали все регионы, высказались. Поэтому инициатива фактически уже запущена. Вопросы проведения референдума, которые вынесены, они будут представлены в предусмотренном законном порядке тем органам, которые должны их зарегистрировать. То есть Центральная избирательная комиссия, они Почему? уже готовы. Почему именно нейтральный статус? Какая аргументация? А, Опять-таки, мы несем мир и порядок в наше общество. Мы должны понимать, что сегодня Украина превратилась из субъектов, объект геополитики. Фактически путем соци социологических опросов, институты, которые их проводят, они разрывают общественное мнение и манипулируют им. Часть народа, они говорят сегодня, хочет вступить в блок какой-то военный блок. Часть народа, они говорят, не готовы вступить. Для того чтобы определиться. И понять эту суть вопроса существует единственный правовой механизм, это закон о всеукраинском референдуме, который предполагает, что выскажется народ и та власть, которая будет на момент референдума, будем это мы или будет это кто-то другой, действующая власть, она должна будет исполнить волю народа. Наша позиция, Украина повинна быть мирной, нейтральной, нейтральной державой. Ну от дивіться, політичні сили, ті навіть, які і зараз пройшли до парламенту, вони неодноразово говорили про необхідність референдуму. Багато питань було і щодо членства в НАТО. І от ну можна перераховувати і перераховувати, але е жодного референдуму, ніж крім того, що відбувся на початку 90-х, не було. Це питання якесь таке. Ну, от політики використовують зараз і заявляючи про референдум. Вони так би мовити, маніпулюють. Наскільки ваші серйозні плани по проведенню цьому референдуму? Можливо, це складно, чому от із х років жодного референдуму не відбулося в Україні. Давайте обрати увагу і на вас, і на мене, і всі, хто дивиться этот ефір, коли ми говоримо про сьогоднішніх політиках і тих політиках, які були 25 лет у власті, це дійсно достойно тільки одного улыбки або сміха. Они заявляють очень много всього о різних референдумах, о різних реформ. Действий в этом направлении ноль. Мы же, опять-таки повторю, мы идем. Мы будем мало говорить, но много делать. Мы уже сегодня инициировали этот вопрос. Инициативная группа проработала эти вопросы, эти, эти документы скоро, скоро будут предоставлены в предусмотренном законном порядке на мнение и на регистрацию Центральной избирательной комиссии. Почему? Чем мы отличаемся от них? в своей инициативе. Опять-таки, они ничего не делают. Они профессиональные политики, которые привыкли отрабатывать деньги. Либо финансово-промышленных групп, либо внешних партнеров. Мы представляем народ. Мы проработали всю жизнь в сферах народного хозяйства, как я уже сказал. И сегодня мы будем выходить и работать на благо нашего народа. Почему все-таки именно нейтральный статус? Я вот просто помню, что в 2010 году Виктор Янукович, когда стал президентом Украины, он ввел на законодательном уровне нейтральный статус Украины, и это все привело к войне с Российской Федерацией. Вы учитываете этот опыт, и в чем заключается ваш аргумент? Мы не собираемся учитывать опыт, тем более негативный опыт предыдущих политиков, как сегодняшней власти, так и тем более, как называют сегодня злочинной влады Януковича, других президентов, начиная и заканчивая Кравчуком. Мы идем своим путем. Почему именно мы считаем, что это единственная здравая и мирная конструктивная позиция? Потому что, во-первых, есть уже примеры. Есть и Австрия, есть и Швеция, есть и Финляндия, Швейцария, есть Мальта. Что делать с Украиной, которая находится в состоянии войны с Россией? А вот это-то как раз вопрос, и ответит, что делать в Украине. Мы должны превратиться, я еще раз повторю, из объекта геополитики в субъекта. Мы должны заявить о том, что наше общество едино, монолитно, и мы хотим жить в мире со всем мировым сообществом. Мы не должны входить в конкретные блоки, чтобы являться противниками других государств. Мы должны задекларировать мирное сосуществование со всеми народами. Но... И на уровне генеральной, я извините, я закончу, и на уровне Генеральной ассамблеи ООН, как ровно 4 года назад поддержали э, Туркмению, вся генеральная Генеральной Ассамблеи ООН поддержала их нейтральный статус и сегодня вся Азия горит, а Туркмения живет в мире. Ну все то же самое происходило и по состоянию на 2013 и 2014 год, когда началась российская агрессия, мы заявляли о своем мирном статусе, о своем внеблоковом статусе, мы также были членами Совета Общения, членами Организации Объединенных Наций, у нас были точно такие же права, закрепленные международным правом, как и у других государств. У нас действовал большой договор с Российской Федерацией. У нас кроме этого я уже даже и забываю, как он называется этот э, меморандум, который подпис... был подписан между Украиной и мировыми государствами после отказа от ядерного оружия. Но все это почти... действовало, все мы это заявляли. Тем не менее, вот, по факту мы сейчас находимся в состоянии э, ну, фактически войны с Россией, аннексирован Крым, оккупирован Донбасс. Вы хотите опять все... воссоздать смотрите, эту ситуацию? В вашем э, вопросе находится уже ответ. Много было мнений, много было подписано меморандумом, велось много переговоров как с Европейским Союзом, как с США, как с Российской Федерацией. Но самое главное, в Конституции не был определен внешне правовой статус государства. Он не был определен. И нашим политикам, нашим, которые поддерживают кто-то Запад, кто-то Восток, позволили увлечь и наше общество, и наших партнеров по пути договоров, а фактически договорника, извините за выражение. Кто-то преследовал интересы НАТО, кто-то Российской Федерации. И никто не понимал, что... Э, у нас нет этого статуса. Мы дадим этот статус нашему народу и нашей стране. И когда это будет заложено на уровне Конституции, ее будут исполнять и политики, и внешние игроки. Не позволят устраивать манипуляцию никто с нашим народом, с нашей властью и с нашей Верховной Радой. Это Вы будет так не уверены? позволено. Откуда гарантия? Но ну, вот у нас был закон но, про засады за внешней и внутренней политики. Там вот как раз был обозначен нейтральный статус. Я понимаю, что это не Конституция. А у нас были международные договора, подписанные со всеми нашими Закон партнерами. Закон это тот нормативный акт, который может быть и принят и изменен, и дополнен, и отменен Верховным Советом Точно Украины. Так же и конституция. конституция Украины, если один из принципов, либо все принципы принимаются на всенародном референдуме, то Верховная Рада и президент по своей инициативе Верховной Раде не имеют права изменить уже этот принцип, поскольку он принят на всенародном голосовании. Поэтому, если когда-то на историческом пути будь то через пять лет, или через сто лет, или через тысячи Тысячу лет кто-то захочет изменить курс нашей страны от мирного к какому-то и агрессивному, ему нужно будет обратиться к своему народу, провести референдум, услышать его мнение и его исполнить. А ви впевнені, що підтримують Українці нейтральний. Я впевнений тільки в тому, що право на визначення цього питання належить тільки народу України, не якимось інститутам, які фінансуються або з, з, з Сполучених Штатів Америки, або з Російської Федерації. Все-таки я хотів вас ще раз уточнити, щоб що ви не ответили на вопрос: як працює цей механізм? Вот, Закріпили в Конституції нейтральний статус. Як після цього, через скільки времени після цього освободять Крим? и Донбасс. Ну, для меня этот вопрос просто очень актуальный. Я вот из города Севастополя и пытаюсь понять, как эту проблему можно решить. Да, ваша проблема и тревога мне понятна не менее. Я тоже работал в Севастополе, у меня там очень много друзей осталось. Я очень уважаю тех граждан, которые переехали сюда к нам в Украину и после именно фактически аннексирования Крыма. Так же самое я уважаю граждан Украины, которые проживают на той территории. Я вам скажу, как это может, быть, как это может помочь, вопрос проведения этого референдума. Если наше общество будет монолитно, если наше общество заставит власть исполнять законы, то все мировое сообщество после этого поможет нам в, и в переговорах, и в давлении на Российскую Федерацию. Сегодня мы наблюдаем, наше общество делят этим вопросом, и, соответственно, внешнеполитические игроки, очень серьезные на уровне пятерки Совета Безопасности ООН, никто не верит нашей власти, поскольку народ не монолитен. Декларирует одно сегодня с одной стороны, другое с другой, и никто не видит мнения народа. А вы, когда говорите монолитное, вы что имеете в виду? Сколько процентов на референдуме вы должны получить? Согласно закону о всеукраинском референдуме? 50 большинство это монолитное. Простой а большой. Простой, Это монолитный. Конечно. Ну и хорошо. Я тогда понимаю, что после референдума сразу постоянные члены Совета Безопасности ООН, Китай, Российская Федерация, там остальные члены, они примут решение о том, что Крым должен стать частью Украины опять. Конечно, примут. Они нас поддержат в этом и проведут действенные механизмы и рычаги и путем прямых переговоров и давления на Российскую Федерацию. Ну, ваша ухмылка, мне, конечно, нравится, извините, но народу сегодня очень трудно. Кого вот. вы имеете в виду? Я имею в виду народ Украины. А я кто? Вы тоже народ Украины. Спасибо большое. Спасибо. Ладно. Я просто вспоминаю, что переговоры у нас с Российской Федерацией идут. У нас есть нормандский формат, и так далее. Почему сейчас не работают эти переговоры? У нас и там ежемесячно появляются требования фактически о том, что Крым это территория Украины, вы должны вернуть. В том числе в контексте Меджлиса крымско-татарского народа, Верховная Рада буквально на этой неделе, неделе принимала такое обращение. На прошлой неделе соответствующее обращение принимали международные организации и наши иностранные партнеры. Почему не срабатывает? Не срабатывает потому, что действия, в том числе и Украины, в лице администрации и Кабмина, они непоследовательны. Президент заявил очень много и призвал к этому кабинет министров и свою администрацию. Он принял на себя обязанность и очень правильно сделал действительно мирно договориться с Донбассом путем проведения и правильной социальной политики, открытия там и банковской сферы, и социальной сферы запуска, и право высказаться народу на, соответственно, местных выборах по украинскому законодательству. Но сегодня эти э, инициативы президента почти... Почему-то они поддерживают не политические партии, которые представлены в Верховном Совете, не Кабинет Министра. Поэтому, я думаю, мы сможем помочь и президенту в том числе в этом вопросе, в его инициативе и в его помощи, которую он задекларировал на уровне нормандского формата. Знаете, что президент заявил, что курс Украины на НАТО не, не оспаривается, и это, в общем, единственный вектор внешней политики Украины. В этом, случае, об этом, в этом случае я буду придерживать исключительно мнение и прав, прав на его мнение народа Украины. Осібом ну, да, та власна у своєму да. виступі 1 жовтня так лунало багато заяв. От, і до політиків, до громадських організацій підтримати ініціативу проведення такого референдуму сьогодні на календарі 6 жовтня, чи хтось уже відгукнувся? очень много откликнулось и политических партий, их больше десяти. Это традиционные партии, не однодневки, которые имеют опыт работы и практику более 15 лет на территории и в условиях Украины. Очень много общественных организаций. Работа, проведенная нашими осередками в регионах, подтверждает то, что инициативная группа она увеличивается и будет намного больше, чем того требуют законы в всеукраинском референдуме. И в тот срок, после инициативы нашей срок, который указан в этом законе. Ну а у внутренней политики, какие напрямки вы убрали наиприоритетнейшими? Во внутренней политике мы декларируем одно. Мы несем мир и порядок. Самое главное сегодня обеспечить порядок и безопасность наших граждан. Мы понимаем и есть действенный механизм. Сегодня создано очень много правоохранительных органов, которые фактически, ну, знаете, как говорят, перетягивают одеяло друг на друга. У нас не соблюдается в связи с этим Конституция. То есть право на жизнь, право на здоровье людей. Фактически подменяются деятельностью, реформированием. Мы же хотим, чтобы система правоохранительная была монолитной. Как это, в принципе, во многих цивилизованных странах. Странах. Есть базовое министерство внутренних дел, есть национальное бюро расследования, есть прокуратура, которая просто за ними надзирает и не проводит никакого расследования. И существует единственная спецслужба, которая занимается исключительно разведкой и контрразведкой. Это служба безопасности Украины. То есть новая реформа правоохорона? Это не реформа правоохорона. Это не реформа, Это не реформа, Это не реформа Здесь не потребуется ни финансирование, ни принятие новых нормативных актов. Здесь нужно просто исполнить будет Конституцию. Все эти принципы заложены в Конституции, на которую сегодня почему-то никто не обращает внимания. классные кинодолики в правоохоронной системе сейчас вы видите. Да мы их видим постоянно на, на уровне того, что происход происходит с телеканалами, как сжигают у нас телеканалы и фактически никого в этом правильно не находят виновных. Это За называется бездействие. Что? За расследование. Расследование идет, хотя многих лиц мы видели по телевизору, кто в этом принимал участие. Вы проводили много передач и указывали на тех лиц. Однако система правоохранная молчит. Мы видим заявления на уровне спикеров. Главы правоохранительных ведомств, в том числе и созданных. они превратились не в руководителей и в фактически сыщиков-следователей, а превратились просто-напросто в спикеров, которые декларируют идеи, к которым не идут. Грабежи и разбои в 5 раз. Не на 2-3%, в 5 раз. Квартирные кражи увеличились в 10 раз. Это не мое мнение. Это, это же задекларировал генеральный прокурор Украины. Но, но а таки, нужно зважать и на ту ситуацию, которая сейчас в Украине, на конфликт на Сходе. Власне, это вот укуп, сукупность тех моментов, которые вот створяют такую криминогенную И обращая как раз внимание на эту ситуацию, мы говорим, нужно дать народу мир, порядок и единство. Порядок ключевое слово. Соблюдать закон абсолютно всем органам и ветвям власти, каждый на своем рубеже. И после этого наступит защита прав и интересов каждого гражданина в отдельности.